А Я вже свій водоапарат, то вам будуть зараз Михайла знімати. Минулого разу так високу гарно, а я ну, замерз апарат такі, водоріза. Віднімається, в багатьох містах піднімається. Діти, є можна такі багаточиселі, але люди вже просинаються. Сьогодні ми готуємо людей на те, щоб виїхати там, де. Є ще, скажімо так, пасивні люди, мало інформації, тому що ви бачите, по центральним засобом маси інформації, нічого практично немає, ну, не взагалі нічого не має. Вони хочуть замовчати цю дикиму, потягеньку це зробити, коли вже користуючись е, е, словами Тараса Гамовича. А однаково мені, коли тебе низ і люди присплять руками і вогні тебе окрадені. Бог не однаково мені. Вони хочуть приспати людей, красити, а підкрасний, а тоді вже просити на безполяжі поїхати. Це мільярди, сотні мільярдів грошей, доларів. І, звичайно, їм байдуже буде, що буде з нами. Вони проходять Вони країн. І на сьогоднішньому етапі ви вже побачите, наскільки це чисельна акція. Ці акції вже машині

я, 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 я которые не посыдят. Я хочу, чтобы они так себе сидели на лавочках, подкинули пелочки, и еще раз сотни ракет, у нас никого не стоят, не что. Будем надеваться. Да я вижу все. Хорошо, ну, члены комитета по борьбе с, по забороне Мы поддерживаем акцию «Выручители Славянска», поддерживаем акцию про протесты по выработке этого газа сладкого в Украине. Это смерть, это, это, это для всей нации, погибель для Украины. Мы лично сможем выделим свой транспорт, за наши личные средства будем ездить куда надо, помогать куда надо, похоронить людей на дороге потому что мы пенсионеры, нам терять уже нечего. Ну, а что, у нас да, внуки и дети. И мы будем оставлять их жизнь и их не будущее. Молодые. А мне можно? После трех. Да площадь. На площадь. Ага. Давайте так.

Украины пострадает. И независимо западная, восточная, но здесь на восточной Украине у нас 70% выходцев из всей западной Украины. Когда-то привезенных наши предки, мы и так далее. Хочу сказать, что Россия поддерживает все, все города, все слова, все, кто хочет жить, жить и детей и природы. Природа это самое святое. У нас Украина самая... Прекрасная, зеленая, цветущая страна. И так вдруг, ни с того, ни с сего, из-за кучки двадцати каких-то людей, все должно поднимуть. Мне кажется, что должна поддержать не только Украина, и Россия, и Беларусь, и весь мир. Еще, я очень-очень хочу обратиться к Януковичу, вот, к Метру. Ребята, милые, вы тоже люди, понимаете, вы, вы можете на данный момент своими деньгами, которые у вас есть, прав правнуку.